Про ситуацію на Сумщині сьогодні mm -hmm. говоримо з головним міліціянтом області Анатолієм Річкалем. Вітаю вас, добрий день. Анатолію Яковичу. Нам відомо, що ви були у Слов'янську, відвідували наших хлопців, які проводять там антитерористичну операцію. Розкажіть, будь ласка, як вони, як себе почувають, як їхній бойовий дух? Так дійсно, я вчора провідав наших співробітників. У нас два сводних отряда. Один сводний отряд знаходиться. Е в Изюме, но выполняет службу в Славянске. Там у нас два поста. И один сводный отряд находится в Харькове по охране э, обл. администрации. Поэтому я хочу сказать, что сумчане достойно представляют сумщину. Э, в непростых условиях несут службу. Вы знаете, какая ситуация сейчас в Донецкой области. Но тем не менее в общем-то боевой дух. И ребята переносят все тяготы и лишения и достойно несут службу. Хотя ситуация, я уже сказал, непростая, и стреляют, и провокации есть, но тем не менее люди подготовлены, и умело несут службу. Я к вас там застрела? Ну, вы знаете, я приехал, обговорил и с руководством сводного отряда, с лишним составом, провели мы встречу. Вот, обговорили, какие вопросы возникли, потому что за это время кто-то учится в университете, у кого какие-то служебные вопросы, мы обговорили, решили их на месте. Также в общем -то, решили по материально-техническому обеспечению. И спасибо в и народным депутатам, в частности Олегу Медунице, который помогает там нам спальные мешки приобрести. Спасибо губернатору Владимиру. Петровичу голови обласної ради Нікола Олексійовичу, які також нам допомагають, допомагають і транспортом, допомагають матеріально обезпечити. Тому вони в нас не оторвані. Ми заботимося них і, в общем-то, готовий далі допомагати нести службу в таких гарячих точках. Як ви можете оцінити ситуацію на Сумщині саме в нашій області? Чи є якісь можливо загрози для сумшан? Вы знаете, я вчера общался с руководителем спецопераций, которые говорят, вопрос ведь в основном даже не военных, вопрос населения. И если даже захватили тот или другой район, но есть кому его передать, то проблем нет. В Славянске именно эта проблема. Некому передавать этот район захваченный. На Сумщине я хочу поблагодарить, ну, прежде всего, все население Сумской области за то понимание, за ту поддержку по обеспечению общественного порядка на 9 мая. И мы ощущали и поддержку населения, общественных формирований и наших религиозных руководителей, которые нам помогали. И хотелось бы, чтобы 25 мая такое было взаимодействие, и что мы достойно обеспечили проведение выборов президента. Доброе, дякую вам, а ми продовжуємо наш выпуск новин.